осенний солнечный день, в день государственного герба, государственного флага и государственного гимна Республики Беларусь, на центральной площади стартовал патриотический велопробег и легкоатлетический забег под названием «В едином забеге под флагом страны». Перед массовым стартом светлогорцы объединились в республиканской акции «Споем гимн вместе». Несколько сотен земляков спели национальный гимн «Под открытым небом», который эхом разнесся над городом. С поздравительным словом ко всем участникам большого праздника обратился председатель Светлогорского районного исполнительного комитета Дмитрий Шабетник. Чтить и уважать государственные символы – это и долг, и честь каждого из нас. Эти символы объединяют всех нас в большую дружную белорусскую семью. Участники велопробега отправились по маршруту первыми – от центральной площади по улице Ленина и улице Советской к монументу «Скорбящий колокол». Кстати, светлогорцы основательно подготовились к мероприятию. Кто-то украсил государственной символикой свой велосипед, кто-то добавил изюминку в спортивный наряд, а кто-то обозначился белорусским флагом. По команде «На старт! Внимание! Марш!» к преодолению праздничной дистанции легкоатлетического забега, посвященному Дню государственного флага, государственного герба и государственного гимна Республики Беларусь, подключились и легкоатлеты. Им предстояло преодолеть другой маршрут. От места сбора, развернув большой белорусский флаг, спортсмены двинулись сразу к набережной. За ними проследовали спортивные бабушки из клуба «Здоровье». Вот так ярко и масштабно Светлогорский район отпраздновал День государственного флага, государственного герба и государственного гимна Республики Беларусь, присоединившись к патриотическому велопробегу и легкоатлетическому забегу. Праздничный день завершился патриотической фолк-площадкой у Светлогорского центра культуры. Любительские коллективы художественного творчества продемонстрировали хореографическую зарисовку с главными символами страны.